Всем привет, с вами Dead Melon. Я сегодня нашел очень старый миф, в котором гласится о том, что если не спать до 12 часов ночи, вы услышите стук в окно, а дальше там будет все очень плохо. Поэтому сегодня я хочу доказать что это неправда. Всем хорошего дня. Боже мой, самый тупой миф, который я видел. Стук в окно, что за бред? Ну ладно, пойду скоротаю время. Ой, хорошо я так поспал. Ну ничего себе, 23:50. Скорее всего, это неправда. Уже минут 20 прошло, ничего не слышно, ё-моё. Чего? Ну нет. Ну нет, ну как так? Так, ну я вроде бы не боюсь, пойду проверю, наверное. Там никого нет. Да неужели, ну нет, ну такого быть не может. Все, ну нафиг нужно быстрее валить отсюда. Нужно быстрее спать, ложиться нафиг. Надеюсь, это поможет как-нибудь. Но я не могу уснуть теперь. Черт. Не нужно было ничего проверять. Чё? Началось! Нет! Почему? Я слышал стучание в окно прямо внутри моего дома. Так не пойдет. Короче, срочное выключение. Вы уже поняли, что это правда. Там вообще полная чертовщина. Быстрее заходим нафиг сюда. Просто не описать словами. Там полный капец внизу происходит. Нужно полицию вызывать. Наверное, зря я это все вообще начал мутить. Нужно быстрее в полицию позвонить. Алло, здравствуйте. Короче, пожалуйста, приезжайте по адресу улица Великого Мелона, дом 5. Короче, я делал контент по очень старому мифу, и здесь, короче, какой-то монстр, он ломает все мои штуки внизу. Пожалуйста, быстрее приезжайте, он очень сильно опасен. Мне нужно просто подождать пару минут, и он уйдет. Боже мой, что он там творит вообще? Что происходит? Он там все ломает, и осталась только моя комната. Где полиция? Я не понимаю. Так, ну вроде это этот дом, но меня смущает. Почему здесь валяется телевизор и на нем кровь? Ну ладно, какие-то монстры там задолбали уже с этими мифами дурацкими. Полицию ради прикола вызывают. Здесь ничего нет. Ты кто, мать твою, такой? Не подходи, не приближайся, у меня оружие, буду стрелять. Какого хрена? Отпусти! Пожалуйста, пожалуйста, нет. Фух, я там слышал выстрелы. Надеюсь, коп уже этого монстра перестрелял, но я боюсь выходить, короче, я спрятался. Черт! Черт, что мне делать? Пожалуйста, не трогай меня! Я не знал, что это правда! Пожалуйста, нет! Не надо, пожалуйста, я тебя прошу! Нет, не надо! Пожалуйста, не надо, я все сделаю! Отпустите!